Stars. Купили в квартиру новую мебель. Пока работники нам ее заносили, дверь была нараспашку, и кот выбежал, а мы этого даже не заметили. В полночь просыпаемся от каких-то диких стуков в дверь. Страшно. Пошли на цыпочках к двери, смотрим в глазок — никого. Открываем дверь, оказывается, кот долбился в дверь головой.